И всем привет, с вами Денчик, YouTube, YouTube. И в этом видео я вам покажу, как скрыть свой домик от гриферов. Или же поучаствовать в какой-то нелегальной работе. В общем, для нашего механизма, как бы сказать, нам понадобится оди... вообще один рестон блок, два липких поршня, компаратор, нажимная плита желательно, потом дофига динамита, Ну, там уже не имеет значения. Смотрите. Вот тут дерт должен быть вот такой вот покрытый. Значит, мы сейчас вот тут вот... Сейчас. То я что-то протупил немного. Вот тут вот все зарыто. Вот тут, представьте, тоже зарыто все. И мы ничего не просто не подозреваем. Потому что тут как бы травка должна быть. Но е мы видим, что здесь повзрывались ТНТшки или Криперы же все-таки. Ну, ничего такого, люди баловались там, игрались. Вот тут вот тоже взорвалась ТНТшка. Ну, опять же, ничего тут страшного нету. Но если мы отчитаем от этого дерева 4 блока, 1, 2, 3, 3, 4, мы видим блок красного камня, который нам надо сломать. Мы сломали, кстати, я не смог записать это видео, у меня был выключен бандикам, Вот там вот стояла, вот так земля, на ней динамит, нет, точнее, динамит, на ней земля, а на нем, э, а на земле наж, э, плит, плита нажимная. И если вы нажмете на нее, то вы взорветесь. Ну, это если кто-то э, захочет прыгнуть. Смотрим, в этом овраге открылся проход не даже прыгать. Фух. Мы прыгнули, что-то он все время леденеет. Давайте его вот так закроем. Все. И мы видим нашего жителя. Вот мы, в принципе, в нашем бункере. Да. Тут я немножко нечаянно взорвался. Случайно. В прошлом видео. Ну да ладно. Эээ... В общем-то, сейчас как построить механизм. Я вам рассказываю. Один. Это мне ж надо вылететь просто. Так. Да, мемода. Я даже построил в гейм 0. Вот, к примеру, ищем какое-то там дерево, что ли, или вам хорошо заметное вещество. Вот, к примеру, этот столб. Вот, отчитываем от него сколько вам удобно блоков. К примеру, три блока, да? Прорываем тут яму небольшую. Вот тут вот тоже прорываем. Где мой компаратор? Вот тут вот ставим компаратор. Дальше прорываем вот так вот. Вот тут вот вырываем. Вот тут вырываем. Ставим липкий поршень. При активации компаратора липкий поршень подвинет блок красного камня разрываем еще который активирует два кусочка редстоуна которые активируют липкий поршень вот в принципе тут все работает вот так вот давайте прокопаемся вверх опа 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 вот тут, тут вы маскируете, как будто под взрыв, можете поверху это сделать, в принципе. Типа у вас тут случился взрыв, там можно просто взорвать ТНТ, так будет удобней. Вот разрываем, типа тут что-то сейчас случилось, типа какой-то игрок подорвался на крипере или хотел поиграться и взорвал ТНТ, случайно так. Так, вот так вот вырываем все, вырываем, вырываем. Я думаю, достаточно. Все, вот так вот замаскировали. Ну, теперь вот это вот все, конечно, покрываем землей, желательно травой, потому что она будет долго, как бы в травку. Прив... Ага, конечно. Так, и теперь, если мы отчитаем три блока, один, два, три, прокопаем вот тут, вот. Блин, тут вообще по идее должен стоять. А что тут компаратора нет? Тут компаратор пропал. тут он и пропадет, если... Надо, короче, надо сделать на один уровень ниже. То я немного протупил, потому что если мы поставим вот этот блок, компратор не пропадет. Короче, ну нафиг. что-то пропал. Так, выкапываем вот тут блок. Так, ти типа тут стоял этот блок. В итоге он тут делает так, что закрыто а если мы дезактивируем эту вещь эту всю штуку то валя и у нас открылась эта фигня и куда мы полетели и в принципе как-то так ну и смотрим как она у нас работает вот прокапываем это мы его как бы закрыли проход. А это мы открыли проход. Ну и вот, в принципе, проход в наш секретный домик. Домик вы можете уже построить сами. Я рассказывал, как сделать стартовый домик в Майнкрафте, но он был хотя на воде. Вы можете такое повторить только без воды. Ну, а с вами был Денчик Ютуб Ютуб. Если вам понравилось это видео, поставьте лайк и подпишитесь на канал. Также не забывайте оставлять хорошие комментарии э, под э, разными видеороликами. Ну, ладно, всем пока.